Так, меня приводит сюда к вам. Интересно. и разные церкви, но у нас Бог один и тот же. Так что любое, слава Богу. И слово одно и то же. И я так думаю, Господь хочет Богу, донести определенные слова истины в наши сердца. Так что пусть Бог благословит мои уста, мое сердце, и пусть что он хочет. Я хотел бы поговорить о вере. Мы же верующие люди. Или мы просто христиане? Мы верующие люди в Иисуса Христа. В Иисуса Христа. Иисус Христос это слово. Это слово, которое Господь дал. Я привык, у меня там в телефоне, вот Библия. Это Иисус Христос. Это Его Слово, которое Он нам дал, живое Слово. И он говорит, верующие в меня, веруем в его слово, что написано в его слове. И вот я хотел поговорить о вере, о вере и о том, что пишет об этом истина, его слово. Я хочу для начала зачитать 11 главу к евреям. Здесь написано, говорит, вера – это уверенность в том, чего мы с надеждой ожидаем. Подтверждение того, чего мы не видим. Вера есть осуществление ожидаемого, и уверенность не видим. И уверенность не видим. Это так говорит слово. И в шестом стихе написано, в 11 главе. Без веры же Богу угодить невозможно. Без веры Богу угодить невозможно. Потому что каждый, кто приходит к нему, должен верить в то, что он есть, и что он вознаграждает тех, кто его ищет. Знаете, я вот прихожу в церковь, я беру слово, когда читаю, размышляю, я ищу Бога. Я ищу Бога. И вот когда я его ищу, знаете, периодически, не всегда, вот это слово, оно начинает оживать и приходить, приходить вот сюда. Вот оно оживает в сердце. Оно оживает верой, которую дает Господь, потому что так написано в Божьем Слове. Вера есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Это то, что говорит Господь нам. И вот в Марка, в 11 главе, я хочу зачитать такие стихи, которые нам Бог говорит Наслед, ну, с 20 стиха я, я вам прочитаю. На следующее утро, проходя мимо, увидели, что инжир засох до корней. Перед этим они шли вместе с Иисусом. Иисус захотел кушать, увидел инжир, подошел, дерево зеленое, плодов нет. И он говорит, Зас... да не вкусит больше никто от твоего плода. И вот они, он сказал эти слова, и они ушли. И когда они шли назад, на следующее утро, проходя мимо, они увидели, что инжир засох до корней. До корней. Петр вспомнил, что произошло на короне, сказал, «Раби, смотри, инжир, который ты проклял, засох». Иисус ответил им, «Имейте веру в Бога». Или же там есть перевод, «Имейте Божью веру. Имейте и то, что дает Господь Говорю вам истину. Если кто скажет горе сей, поднимись и бросься в море, и при этом будет сомневаться в душе, а будет верить, что произойдет то, что он сказал, если мы не будем сомневаться, а будем верить в то, что мы сказали, то, что он сказал, то оно избудется. То бишь, Господь говорит, если мы не будем сомневаться, а с говорить определенные слова, Гора – это прообраз определенной жизненной ситуации. У нас есть власть связывать, есть рассвязывать. У нас есть власть жить и не жить. Мы делаем это все выбор. Но с верой провозглашая своих уста, Провозглашая. Поэтому говорю вам, чего бы вы не молились и чего бы вы не просили, верьте, что вы уже получили это и будет вам. Еще раз хочу зачитать. Поэтому говорю вам, о чем бы вы ни молились, и чего бы вы ни просили, верьте, что вы уже получили это. Что интересно, смотрите, он говорит, верьте, что вы уже получили это. Сейчас, секундочку. И когда молитесь, прощайте всем, на кого вы обижены, чтобы и ваш отец просил вам ваши проступки. А если вы не будете прощать, то и ваш Небесный Отец не простит вам проступков. Смотрите, есть еще молитву, спрашивает, как молиться, спрашивает. Он зачитывает Отче наш. И после Отче наш он говорит, прощайте, как и я простил вас. То бишь, не прощение, оно не дает двигаться перед. Мы можем читать слово, оно может проходить мимо нас. Но мы можем читать Слово и Его впитывать, и верить в то, что там написано. А там написано, что ранами Иисуса мы исцелены. Верим ли мы в это? Некоторые люди верят, некоторые не верят. Вот у меня ситуация, смотрите, с рукой. Знаете, что я? Я, когда бегаю особенно, я боюсь, я говорю, Господь, спасибо Тебе за исцеление, за новую руку, за новую руку, за то, что за... Вены, сосуды, капилляры за Я верю, говорю, Господь, спасибо тебе за новые органы, которые ты обновляешь, за зрение. Я молюсь за свое тело и за то, что я хочу верить. Но я доверяю Богу. Почему? Потому что так написано. Ранами Иисуса вы исцелены. Господь, спасибо тебе. Я уже благодарю Бога за то, что Он делает. За то, что Он делает. Я верю в это. Смотрите, еще я хочу прочитать одно место Писания и Слово Божие. Бытие, 6 глава, третьего 3 стиха. Господь сказал, или там есть, так говорит Господь. Не я говорю, а так говорит Господь. Не вечно будет дух мой в противоборстве с человеком, потому что человек развращен. Пусть будут дни 120 лет. Я говорю, Господь, так это же для меня. Так говорит Господь. Не человек. А Бог, Он без тени перемены. Если он сказал что-то, Его Слово, оно не меняется. Если он что-то сказал, его слово не меняется. Принимаем и верим ли мы в это. Вот я принял и верю в это. Я говорю, Господь, спасибо Тебе за то, что Ты мне дал. Потому что я жил на самоуничтожении много лет. А теперь, когда я покаялся, я помню, через месяц мне Бог говорит, сынок, сердце у тебя хорошее, но тело ты свое изуродовал. Выходи на зарядочку. Знаете, вот с 2007 года я начал выходить на зарядочку. Я начал выходить на зарядочку. Я ходил, я был на инвалидной зоне, где ну, очень такие люди были интересны. Я ходил с палочкой, у меня была хромота на одну ногу. Но я вышел и начал заниматься. Я вышел, потому что так сказал Господь. С палочкой ходил, потому что было осколочное дробление пяток. Я не мог становиться, не то, что уже говорят, ну, бегать. Мне тяжело было становиться на носочке. Но через время я выкинул эту палочку, и я начал ходить без нее. Через три года меня звонят и говорят, приезжаем тут в Никополе, Реп-центр, там такие чудеса приехал, служитель к нам. Я приехал, послушал, так, посидел в заде, Он ко мне подходит и говорит, ну, что ты от меня хочешь? Я такой на него смотрю и говорю, как я ничего не хочу от вас. Он говорит, тогда принимает Иисуса. И он берет так две ноги, начинает молиться. И я смотрю, у меня нога там вырастает на два сантиметра. Я думаю, Господь, спасибо тебе. Это то свидетельство, которое делает Господь для меня. Но я принял, смотрите, я принял 120 лет. И что дальше? Я начал бегать через бой. Я бегаю вот сейчас через день, по 5, по 6 километров вот туда, до второй колонны и обратно. Но иногда мне хочется утром, знаете, я встаю, мне хочется полежать. Зачем? Можно полежать. Но я беру вот так вот себя и делаю то, что мне необходимо. Я хочу, чтобы мое тело было полноценным. Свои, допустим. Мне вот скоро 60 лет, половину жизни я прожил. Еще осталось 60. Еще прожить. Потому что я должен что-то сделать за это время для Бога. Я что-то должен сделать для Бога, не то, что я хочу прожить. Нет, я должен что-то сделать. И вот только сейчас я начинаю жить полноценной жизнью, потому что я начинаю служить людям. Я начинаю служить людям. Или Бог через меня начинает служить Богу именно людям. Бог нас использует как инструмент. И вот если он сказал, дай имени, его слово без перемен. Я просто знаю, что в моем сердце есть вот эта маленькая вера. Я говорю, Господь, пусть она будет с футбольным мячом, не с горчичное зерно чтобы я мог этот мячик просто как в теннис, знаете, передать дальше, эту веру передать. Бог хочет, чтобы мы просто принимали эту веру. Есть такая песня, там Геша Ушевец поет. Это боль в ожидании. Это трудность. Иногда бывает поверить и ждать. Очень тяжело. Люди сдаются, говорят, ну вот все, я больше не могу, я сдаюсь. Но я уцепился и говорю, не, не, Господи, я буду жить это время. И я буду вставать утром и заниматься, чтобы мое тело было полноценным. Я могу полежать, но я люблю утром еще читать слово. Знаете, ну, утром я обычно открываю окна, выключаю электрическое, я сплю как бы с открытыми окнами, ну, я люблю свежий воздух. Но потом, когда холодно, я одеяло натянул, взял телефон, у меня Библия в телефоне, и я читаю слово. Я должен запитать свой дух. Дух, а потом все остальное. Я запитываю дух, потом я занимаюсь физическим. Для чего? Для того, чтобы я себя полно, полноценно чувствовал. Для, ну, каждый выбирает, смотрите, мы все здесь, ну, каждый выбирает свою жизнь. И кто-то думает, да мне уже там 60-70, мне уже все, на грани, как бы Там написано 70-80 в другом месте. Но! Это для людей, которые выходили из египетского рабства, Моисей писал. То бишь, он говорит, вы не поверили, и вы помрете. А новое поколение войдет. И эти люди умерли. Были два человека, Иисус Халев и Иисус Навин. Они, говорит, написано, были иного духа. Они поверили Богу. Авраам поверил Богу, и это вменилось ему в правильность. Авраам поверил Богу. Он был старый дедушка. А говорит, я тебя благословлю, говорит Господь. 15 глава бытия. Говорит, я тебе говорит, да мне ничего же не надо, у меня есть все как бы. Говорит, у меня детей нет. А он говорит, выйди на. Он в видении явился, Бог ему, на улицу. Он говорит, смотри, сколько звезд. Я когда-то ездил еще в детстве на море, знаете, и вот когда с палатки выходишь, где вот палатка горят, столько звезд, небо такое звездное. Я думаю, вау, оно как будто море притягивает звезды. Море как будто притягивает. И вот она говорит, смотри, сколько столько, столько у тебя будет детей. А говорит, хорошо, я тебе доверяю, я верю, что будет. И знаете, сколько он лет прождал? Он прождал почти там больше 20 лет еще. Стара, сара, Сара, которая уже была 90 лет, смотрите, 90 лет. Но Бог сделал так, что вот, когда она приходила куда-то, он говорит, ты настолько красивая, что ты, я скажу, что ты моя сестра. 90 лет. На нее смотрели мужчины и говорили, вау, царь, там есть очень красивая женщина. Там есть очень красивая женщина. А почему? Потому что он дал им 120 лет. 120 лет, но он прожил больше. Он прожил больше. И он дождался, поверил, он дождался. Хотя Сара сомневалась, она говорит, возьми служанку, хотя бы у меня будет приемный сын. Но Бог, если пообещал, да и аминь. Иногда надо время, чтобы принять то, что от Бога. Мне как человеку хочется очень быстро. Оп, и все. Мы как люди хотим, раз и все, не знаю, Бог есть, он говорит, где написано, есть. То есть он сейчас на этом месте, он делает свою работу, вот сейчас, прямо вот на этом месте. Он делал тысячу миллионов лет назад, я не знаю сколько, он будет это делать. Но он есть, вот сейчас на этом месте есть Бог, живой Бог, который делает свою работу. С чем делать? С сердцами. Ему надо сердца и тела, чтобы мы могли служить и трудиться во славу Его, чтобы видели люди, говорили, да, с Ним Бог. С Ним Бог. Бог вытягивает, отрушивает, дает жизнь и говорит, иди служи. Ты уже взрослый. Иногда мы деткам говорим, двухмесячным, то у тебя где твоя вера, где это? Он лежит маленький. Для этого надо жизненный какой-то ну, возраст, духовный тоже возраст, люди возрастают. Двухлетние, одно, ну, когда маленькие, они не могут этого сделать. Приходит время. Приходит время, когда вера, она возрастает. Вера, она укрепляется. От чего? Вера приходит от слова, Божьего слова, не моего слова. То, что говорит Господь. То, что говорит Господь. А Бог говорит, вы благословены на поле и в городе. Вы благословены при выходе и входе. Я буду благословлять дела ваших рук. 28 глава 2 закония, 1, 14 или 15 стих там написано, в чем мы будем благословлены? Говорит, вы будете головой, а не хвостом. Если на вас побегут или будут вас уничтожать. Одно именно сел. То говорит, семи дорогами они побегут от вас. То бишь там есть благословения, которые...